Так, что там у нас? Хорошенький, поинтереснее. Нифига. Это за двоих, да, будем считать? Не, там у нас 0,5 и так еще. Ну так ты пока тебе говорю, там ворон ловит, у тебя все клюет, все нормально. Посмотри, Ну, нормальный. Ладно. Счет 9-8. Один держит палатку, другой по-быстрому собирается, чтобы нас не удуло. Резко начался ураган, палатку сразу все сложило. Всем привет! Вы не поверите, но сегодня мы рыбачили. В предыдущем видео можете посмотреть. Рыбачили на карася, поймали хорошо. Но карасик немного мелковатый. Отрыбачили мы с 9 до 3 часов дня. И вернулись домой. Потом подумали, услышали там, кто уже ездил, говорят, что ночью клюет карась намного крупней. В общем, приняли мы решение ехать в ночь. Собрались, у нас даже осталась еще наживка, прикормка. В общем, возвращаемся мы обратно на озеро, только уже с ночевой. Проверим. Итак, вот мы в палатке. Эх, ладно, сейчас следующего. Итак, 1-0, левая половина ведет. Поймали, уже одного поймали. Табло повесить сюда. Пошевелил только, ну. Ну, я говорю, вот он. Заглотил, нихуя печка аж это. Так, время 7 часов. Уже второй карась. И все. Не, ладно. Какой счет? 3-0? Ладно. Тишина. Ладно. Так, счет у нас идет. Счет идет Какой счет? 6-4. Так, вот эти две левые лунки против двух правых лунок. Сейчас будем На червя, да? на хлеб рыбачить будем. Вот так вот пошел на червя. Время где-то часов 8, наверное. Червя взял? Да, на боковую уже. Так, что там у нас? Хорошенький, поинтереснее. Нифига. Это за двоих, да, будем считать? Не, там у нас 0,5 и так еще. Так, вот она, вот она. Нет. Ты заснял его? Так, это что, 6,5, да? 6-5 пока. Пока. Если по массе, мне кажется, превосходит. Не, ну хороший вот этот прям. 0,5 там, наверное, это сразу все это уравнивает. Это на что поймал? На мормышку. На опарыш? Фосфор, опарыш и мотыль. Ждем. О, хо-хо. Поймал? Да, есть. О, красавчик. Что сделал? Посветил? Ну, я тоже светил, а что у меня не клюет? Ты не перекрестился? Время 9 часов. Смотри, желтый какой-то, да? Да, не беленький. Не, белый. Это Слав, сделано. ты наступил своим Хорошо. чемоданом. На леску. Еще один сразу следом. Вован, что ли? Ну да. Вот. Надо подсвечивать. Там видео. Что, еще одного, что ли? Да. Уже 7-6 в нашу пользу. Да, 7-6. Андрюх, включай телефон, погнали, ёп. Отвлекающий маневр. Смотри. Ну так ты пока тебе говорю, там ворон ловит, у тебя все клюет, все нормально, а ты там ворон ловишь, сказали, что у тебя это светится. Так, за- счет 7-7. Светится хорошо. Надо свеженького насаживать периодически. Да, у нас свеженький. Посмотри. Ну, нормальный. Ладно. Счет 7-8. Запускаем вторую удочку. Карася. Там уже жульничество пошло с этой стороны, по 2 удочки в лунку. А у вас уже 4 удочки на 2 лунки. Свет не загораживает. Не, ну что-то. Мы по-честному на 2. Вырвали. Сейчас мы Что, какой сейчас у нас счет? 9-8 или... На боковой. Мы рано радовали, да? Сейчас, подожди, сейчас это уйдет. Сейчас это вот перекину.
Движуха пошла. Пошла, родная. Так, все, перешли мы в свою палатку обратно. В итоге в нашем конкурсе соревнований победила дружба. 9-9. 9 карасей у левых, 9 у правых. Что-то пока у нас обстановка с поклевками не очень. Кстати, на улице дождь пошел, он слышно как стучит по палатке. Снег с дождем. Короче, вот так вот мы собираемся домой. Резко, рано утром, как обычно. Такие надувы здесь. Один держит палатку, другой по-быстрому собирается, чтобы нас не удуло к чертям. Резко начался ураган. Неожиданно вообще палатки сразу все сложила. Вовина удуло даже к машинам. Да. Пока кто-то на спине одел. Погода у нас непредсказуемая. Короче, это капец полный. Ураган, ветер. Вот наша колонна идет с палатками. Хорошо хоть типа ветер. Это просто трэш. Нереально. Такой ветер. Собираться идти к машину. Видно, тут сидят рыбачки. Их еще не сдувает. Какие дела? Какие дела? Вот мы и добрались наконец до машин. Вот Вова собирает, я Андрюха, все с 3 санями. Ветер дует просто жесть. Просто жесть. Все, короче, выбрались мы. Карася ночного поймали, но немного. Так вот задувает. Все, возвращаемся мы домой, выехали с озера. Задувает, как видите сами, просто жесть. Короче, почему мы начали уезжать с озера? Потому что одну палатку у нас наполовину сложила, потом нашу начала складывать. И решили быстренько все это вещи сматывать и домой ехать, потому что нереально так сидеть рыбачить, когда тебя то один угол соберется, то другой. Хотя все растяжки стоят полностью. Короче, жесть полная. Но по карасю зато мы поймали. Вечером, ночью, то есть идет карась, но не такой крупный, как мы ожидали. Но идет. Всю ночь практически можно сидеть рыбачить. И утром рыбачить. Озеро хорошее. Приезжайте, рыбачьте. Озеро называется Плоское. Возле деревни Глубокое. Такие дела, ребятки. Вот так, как видите, заметает. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всего доброго.